Если вы слышите ночью этот звук, значит у кого-то бруксизм. Бруксизм – это непроизвольный скрежет зубами. И самое опасное, что многие даже не знают о том, что у них есть эта проблема. Бруксизм вызывает стираемость эмали, боли в лице, тяжесть и отеки по утрам. И частая причина в стоматологии – это ношение брекетов. Дневной бруксизм чаще всего вызван тревогой и перенапряжением жевательных мышц. Основное лечение бруксизма – это ботулинотерапия. Ботулинотерапию делают исключительно врачи-неврологи, и это очень важно, если вы носите брекеты или вам предстоит длительное стоматологическое лечение, для того, чтобы никакие боли в лице вас больше не беспокоили. Кстати, уколы ботоксом – это совсем не больно.